Вітаю, вы на канале ТВА. И сегодня свою окрему думку в эфире нашего канала висловить громадский діяч Игорь Арин. Мы говорим о виборів. Ми тепер опікуємося доли української столиці, якою вона буде, що власне буде з Києвом. І е, хотіла би, щоб ви, як людина, небайдужа, сьогодні висловили свої думки стосовно майбутнього самого серця Європи. Ми сьогодні говорили в цій студії з мером Львова Андрієм Садовим, який висловив думку про те, що ніяких так званих мафів, та, ну він сказав кіоски Ларьки, на що я зауважила Львівському меру що е, обережніше, тому що це мале архітектурний форми. Власне, яка доля мала би бути в, в цих знаєте, ну, Знаете, я, даже если мы с вами киоски назовем малоархитектурной формы или как-то по-другому, суть от этого не изменится. Но на сегодняшний день, по разным данным, в Киеве находится приблизительно 25 тысяч мафов. От стационарного расположения, так и передвижные. Каждый МАФ дает приблизительно на 4-5 рабочих мест. То есть модус Левенди 125 тысяч людей. Просто разогнать, выбросить, запретить невозможно. Гораздо проще определить одним законом, что можно, что нельзя, который будет действовать для всех. Ну, например, там, скажем, торговать ликероводочными изделиями mm -hmm. можно от 20 и дальше метров находящиеся в 100 метрах от школы, от других каких-то заведений, и строго это контролировать. Какой-то меньший маф, пусть строго чем угодно. Определить им места, которые не запрещены законом. Пусть люди работают да, вынесил отдельные районы целые может быть районы может быть как-то по другому по-другому это нужно обсуждать и думать но выбросить на улицу 125 тысяч человек на сегодняшний день для киева это невозможно но реформы не всегда бывают популярны вот, Сделаны популярность не если мы сейчас вспомним маргарет тэтчер то как она поступила с английскими шахтерами так mm. да, озаряла целые целые регионы потому что ну вот стратегически важное решение принималось может быть и таким образом образом тут либерализм конечно хорош там где он хорош но проблема есть проблема существует и может быть проблема создания новых рабочих мест нужно решать по-другому может быть и по-другому однако поверьте еще ни один запрет ни к чему хорошему не привел как-то это регулировать безусловно нужно убирать мафы там где они не просто мешают, а даже создают опасность для жителей, скажем, возле входа в метро. А есть вообще статистика, как наполняется бюджет? Есть какие-то, собственно говоря, данные о том, что действительно собственники этих МАФов наполняют Да, это очень интересный вопрос. Поэтому... Или это у нас все мимо кассы проходит? Ну, скажем, если у нас официально зарегистрированных из 25 существующих там 8, по разным mm -hmm. данным от 8 до 12 тысяч. Если они оплатят единый налог, там, скажем, 200 гривен, то, конечно, бюджет от этого не наполняется. Mm -hmm. А вот правильно... Ну, это не самое страшное, поверьте, гораздо интереснее передвижные мафы, которые гораздо больше, которых никто не контролирует и только крышуют. И вот если все это направить в бюджет, то, поверьте мне, что бюджет пополнится города, ну, как минимум на миллиард гривен. Mm -hmm. Потому что просчитывали. Ну вот мы говорили, да, мне так давно с главой киевской городской с администрации господина Бондаренко, который сказал, что э, мы предложили, да, всем этим собственникам не платить даны, но на яку подать, да, а, собственно говоря, платить бюджет, что будет гораздо эффективнее для обеих, что называется, сторон. Но вы верите в то, что эту проблему можно в ближайшем времени да. решить, да? Решить ее можно, но для этого нужно знать несколько вопросов. Один из главных, кто реальный хозяин? больших количества этих сооружений. Uh -huh. Потому что зачастую человек, реальный хозяин имеет 100 мафов и оформлены они на 100 человек. Uh -huh. Как только мы выйдем на реальных владельцев, они сами будут платить налоги, потому что штрафы должны превышать в несколько раз, и неотвратимость наказания должна быть обеспечена государством. Ну и альтернативных, поговорим об альтернативных источниках пополнения столичного бюджета. Вот есть какие-то альтернативные сегодня возможности наполнения бюджета или нет? Вы знаете, они даже не альтернативные, так. не старые. Так. Вопрос только, как правильно их использовать. И начинать нужно с самой киевской власти. А киевская власть – это хозяин коммунальных предприятий. А коммунальные предприятия у нас работают, ну, скажем не совсем эффективно. То есть вся система вот столичная система столичной власти, она нуждается в существенной реформе. <сёк> Но э, и, и можно ли каким-то образом эту реформу сделать быстро? Ну, по примеру, вот, скажем, мэра Садового, мы видим, что можно построить Европу в отдельно взятом городе Львове и достаточно успешно. А что мешает, как думаете, властям Киева? Понимаете, в Киеве слишком много хозяев. Сосредоточена вся власть. Обще... Ну, у нас же и общественность. Активна. Подождите, мы еще к ней вернемся. Так. Пока у нас общественность достаточно аморфна. Вернее, не столько она аморфна, насколько не очень прислушивается к ее мнению. Uh -huh. Ну, я надеюсь, после событий, которые происходят в стране, это поменяется. Как только власть перейдет, реальная власть, закрепленная Конституцией и законодательством перейдет к, к общению местной, то, конечно, это будет менять гораздо проще. Но опять-таки все зависит от того, как мы с вами 25 числа... Проведем выборы, кого мы приведем в Киев Совет, кого мы приведем в мэра и так далее. Вопрос, а в этих Но, тут вопрос еще личной ответственности, потому что мы, у нас -то есть э, думка, думка да, мысль обывателя о том, что вот э, сейчас придет власть, которая нам значит, э, побелит, покрасит, э, сделает ремонты в наших парадных. Да, и мы не очень-то спрашиваем с нас самих, самих себя не начинаем. Начинаем именно вот с претензий к власти. Вот эти из, из такой позиции, наверное, будет очень много разочарований, даже после успешного проведения выборов. Ви знаєте, найголовніше про те, що спочатку сказали. Власть придет, вона не приходит. Ми її приводимо. Всі питання ми можемо потім задавати только самому собі більше нікому. Ми продовжимо сразу після невеличкої паузи. Я нагадаю нашим глядачам, що громадські діячі арії сьогодні ми говоримо про проблеми і про долю української столиці і повернемося буквально за кілька хвилин. Залишатись на тіле. Про долю української столиці ми говоримо сьогодні з громадським діячем Ігорем Аріним. Якось в одному з інтерв'ю ви висловили думку стосовно того, що е, е, столичному меру не киянину буде дуже трудно, трудно, складно, важко відчувати себе своїм на цій посаді мера. Ви не змінили свою думку з огляду на те, що дуже мало насправді корінних киян балотується на посаду мера? Ні, не поміняв свою точку зріння. И я вам скажу, я до сих пор восхищаюсь нашей уважительностью толерантностью к жителям всей Украины. Потому что нами пытаются править кто угодно, не всегда удачно. Жизнь нас, к сожалению, пока ничему не учит, но думаю, что это обязательно пройдет. И понимаете, мэр города – это такой человек, который должен, не боясь, ходить в любой район. А для этого должны уважать и немножечко любить. И верить Ну а в чем вам? загадочная киевская душа, что, что так и не, мы можем принять всех, но доверить не каждому? Совершенно верно. вы знаете, вот скажу какую-нибудь воздушную фразу, да, и подумать, что популизмом занимаюсь. У нас не, не какая-то там необычная душа. Мы киевляне просто, это наши печерские. Пагарб, так. наш Днепр. Даже наши жилые районы, пусть они не очень шикарные хрущобы, но не наши. Би тут о том, що насправді нас насправді в Києві з Київ це такий осередок прогресивного населення, де є дуже багато інтелектуальної публіки. І власне, чому тоді так просувається? Ну не так, як хотілося б просувається в столиці реформи, тому що мені здається, сьогодні власне садовий, якого вже ми на початку програми згадали, і місто Львів набагато швидше просувається в розвитку своєму. И прогрессует швидше, а чем столица. Ну, во-первых, вы хорошо знаете, что самая инертная часть населения это интеллигенция. Ничего не сделаешь, так устроен мир. Что касается Львова, конечно, это несколько другая ментальность. Они по своей ментальности гораздо ближе к Европе, чем мы. Пока, во всяком случае. Ведь Киев это такая у нас мозаика, которая наполняется людьми со всех регионов Украины. Человек, проживший в Киеве 10 лет, уже считает себя коренным киевлянином. Поэтому у нас тоже здесь ментальность разная. У нас очень много научно-исследовательских, культурных учреждений. Конечно, вся интеллигенция находится здесь. Она и есть самая инертная. То есть она ждет того момента, пока ее личная До конця та не, дотрон... не затронять. Ну я так розумію, що зараз затронуло всіх. А ну і власне ще серед проблем, які останнім часом кияни озвучують, окрім мафів, та, які вже до докучили всім е тут киянам, і навіть гостям вже столиці, е не вирішена проблема з паркуванням. І е дехто з кандидатів на псадомера висловлює думку, що е ця площа е підземний перехід під Майданом ми мали би використати не для того, щоб там. Торгувати, та? А використати або як пішохідну зону, або власне як місце для паркування. Наскільки кияни готові підтримати, тим більше в що там також ці робочі робочі місця, про які ми вже кажемо. Ну, Во-первых, там намного менше, а во-вторых, зробити центр Києва, частину Крещатика, безусловно, часть пішохідний, наприклад, і з підземними проїздами це ідея звершенно. И она достаточно правильная, потому что реально ставить места негде. Но ну, для этого есть опыт больших европейских столиц, где этот вопрос решается достаточно просто. То есть где-то нельзя, где-то почетным ездят одни номера, а по нечетным другие. То есть вариантов решения очень много. А что касается самого глобуса, безусловно, если это споруда, как-нибудь исчезнет из Киева, Киева не только А да были кияны, когда, власне, будовался цей майдан, реконструировался майдан? киевляне не были на Майдане. К сожалению, в то время должны были. Знаете, как бы мы с вами ни говорили, мы, безусловно, крупнейшая европейская страна, Киев – большая европейская столица, но мы не Лондон, не Париж, мы не Нью-Йорк. У нас свой шарм, свои какие-то нюансы, свои впечатления должны о Киеве оставаться. Мы город церквей, зелени, колоколов, звонов. Ну, насамкіли з проблемами з, з туризмом тут в нас і дорікають дуже багато власників готелів, що столична влада нічого не робить для того, щоб заохотити якось туристів. А, ви знаєте, всього це зв'язано з тим, що туризм не введений в пріоритетній російське розвитку. Я думаю, що якщо это произойдет, то, то ситуація швидко поміняється. Тому що в Києві є що посмотрите, є где прийняти. А саме головне, щоб мені повторяли ошибок євро 2012 про помилки і не тільки одразу після невеличкої паузи на каналі Цівіа сьогодні громадський дядь ігор арі висловлює свою окрему думку на каналі СівіА стосовно майбутньої долі столиці. Ну і власне ми говоримо, нагадаю тим, хто ще не до нас приєднався, говоримо про проблеми української столиці з громадським діячем Ігорем Аріним, про майбутню долю української столиці. Проблема транспорту, громадського транспорту. Ви знаєте, що тепер е за новою ініціативою нової української нової столичної влади. А метро на Траєщину е довгоочікуване метро, його так і не з'явиться найближчим часом. Однак з'явиться швидкісний трамвай. Що за така альтернатива? І власне, як думаєте, наскільки ефективне це заміщення? Знаете, это, это, ведь это альтернатива вынужденная. Не потому что киевляне, скажем, или власть не хочет строить. Я точно сейчас не помню цифры, но порядка 20 по -моему, миллиардов гривен нужно для того, чтобы построить метро на Троище. Их в Киеве просто нету. В этом году их точно не будет. В следующем большие сомнения, а транспортные проблемы надо решать. Поэтому как альтернатива в 10 раз дешевле. Но используя современные технологии, современную технику, весьма возможно, что на какое-то время это решит проблему, но только на какое-то время. Ну коли ми кажемо, що немає коштів, і власне, поки що нова українська влада не пропонує ніяких альтернативних джерел надходження до бюджету. А є кияни, які пропонують ну, так само або громадські діячі, або просто небайдужі люди, кажуть: навіщо ми весь час є боржниками і запозичуємо в якимось, в якихось європейських установ? Давайте будемо говорити про те, що на який бізнес сконцентровано тут. Скільки бізнесменів, підприємців працюють в столиці, наскільки вони готові? Допомагати столиці. розумієте, э, різниця між бізнесменами і меценатом достатньо серйозна. Бизнес, любой бизнес, предполагает развитие. Он не может стоять. Он или идет вперед, или идет назад. Значит, любой ну, бизнес... Так само, как и столиця. вона має сейчас разорваться. Э, следовательно, любой бизнесмен вкладывает какие-то деньги, рассчитывает на прибыль. Скорую прибыль получить из Киева сейчас, это возможно, но не нужно, потому что есть приоритеты совсем другие. Меценатов у нас, как всегда, не очень много, потому что они все те же бизнесмены с дальним прицелом на какую-то прибыль. Проценты, под которые можно брать деньги, несравнимы с европейскими банками. Скажем, ну, наверное, сейчас в языцах, да, Бортническая станция, для... ну, кто даст миллиард долларов? кроме людей, которые душе переживают за то, что в Киеве было чисто. К сожалению, эти люди японцы. Понимаете? Поэтому, конечно, найдутся. В Киеве обязательно найдутся меценаты, которые будут готовы на каких-то условиях вкладывать в город. С какими выкликами новая столичная влада на ближайшем часом в столице может зиткнуться? Вы знаете, самый большой вызов будет перестройка всей системы власти. Сначала, я надеюсь, Верховный Совет закрепит это, закрепит это конституционно, а после этого это уже перейдет на места. Единственное, что решать сегодня вопрос или нет, я не успел посмотреть, по совмещению должностей начальника КГА и угу. мэра города, нужны ли потом наблюдатели за тем, как угу. работает уже избранная исполнительная власть. Все это вопросы, которые подлежат обсуждению, и они решаются. Но то, что поменять нужно всю систему, вернуть районные рады, вернуть районные исполкомы, это обязательно должно произойти, потому что иначе мы идем никуда. В противном случае власть сосредотачивается в руках совершенно маленькой группы людей, заинтересованных совсем не в том, чтобы Киев развивался. Ну а, собственно, какая эффективность объединения этих двух посад, как вы думаете? Э, вы знаете, с моральной точки зрения, вот Киев привык отличаться чем-то от других, да? Вот мы и Севастополь. Ну Потом... хотели... да, хотелось бы, чтобы в лучшую сторону. Да, вот век. нас морально обидели, вот забрали у нас. В результате, что у нас получилось? У нас не стало мэра, а стал только руководитель администрации. То есть это недопустимо в том, что кто-то должен контролировать деятельность советов и исполнительной власти, сомнений не вызывает. Поэтому это будет только вопрос полномочий. Вся исполнительная власть, финансовая, экономическая, она должна принадлежать обществу, то есть избранному обществу. А вот контролирующая власть, безусловно, государству. Ну, головне не бути байдуже, мені здається, і власне е наскільки сьогодні громадськість в столиці готова проявити а -а солідарність, активність в честь в, в, в взяти участь в голосуванні під час виборів 25-го. Ви маєте, правильно? думаю, лічно провести. Да, так, так, так. та та я думаю, що цей раз активність буде дуже висока, і ну думаю, процентів 70 обов'язково обізательна може навіть більше прийде і проголосують. Ну не так багато часу вже лишилося нам чекати. Поживемо, побачимо. Дякую за те, що сьогодні знайшли час і поговорити про долю української столиці. Я нагадаю, що сьогодні ми е, ці кілька хвилин присвятили розмові з Ігорем Аріним, громадським діячем, який сьогодні висловив думки і надії свої сподівання на безпроблемний розвиток української столиці. Ми дякуємо вам за довіру до каналу Тівя. Зустрінемося завтра. Ці ж при добре.